안녕하세요. 오늘 여호수아에 대해서 우리 살펴보겠습니다. Сегодня мы рассмотрим о Иисусе Навине. 여러분 실제로 여러분들이 계속해서 기도 속에 있는 게 얼마나 중요한지를 꼭 확인할 수 있게 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы могли каждый раз проверять, насколько важно постоянно находиться в молитве. 그냥 기도하는 게 아니고 기도가 이제 삶이 되도록 Не просто молитва, а чтобы молитва была вашей жизнью. 이게 절대로 어렵지 않습니다. Это ни в коем случае не трудно. 오히려 뜨문뜨문 가끔씩 기도하는 게 어려운 거예요. Наоборот, даже, знаете, не иногда, редко молиться, это, наоборот, труднее. 계속해서 기도 속에 있으면은요, 이때부터 이 굉장한 일이 일어납니다. Если постоянно будете находиться в молитве, удивительные дела будут происходить. 가끔 어쩌다가 문제 있을 때 기도하면은 특별한 일이 안 일어나요. Иногда, когда будут трудности, тогда, если вы будете молиться, тогда особенные дела не будут происходить. 그리고 이렇게 되면은요, 요것이 되지 않으면은요, 기도를 혹시 아무리 많이 한다고 할지라도요, 염려, 걱정 24에서 벗어나지를 못합니다. Если это не будет у вас получаться, тогда вы постоянно будете находиться 24 часа в проблемах и переживаниях. 여러분 인간 영역에서 하나님 영역으로 들어가는 요거를 좀 맛을 봐야 돼요. Вы должны попробовать вкус, чтобы войти с человеческой территории в Божью территорию. 여러분들이 생각하는 거하고 제가 지금 말씀드리는 기도 24하고는요. 어쩌면 큰 차이가 있을 수도 있습니다. Может быть, большая такая будет разница о том, как вы думаете, и о том, как я говорю о молитве 24. 아직까지도 기도 24를 머리로만 알고 있을 수가 있어요. До сих пор вы можете знать молитву 24 просто головою. 그리고 충분히 나는 기도 24를 이해하고 있다라고 생각할 수도 있습니다. И вы можете подумать, то, что я уже достаточно понимаю молитву 24. 그런데 여러분들이 한번 저 체크를 좀 해보셔야 돼요. Но вы должны как-то проверить себе. 나에게 아주 어려운 문제가 있는데 그게 진짜 염려가 되는지 안 되는지. У меня есть действительно очень большая трудность. Я переживаю ли я за это или нет? 그리고 굉장히 아주 심각한 위기가 있는데 그게 진짜 두려운지 아니면 그게 있어도 마음이 평안한지. И если даже есть какие-то кризисы у вас, тогда вы боитесь за это, либо у вас есть покой на душе. 이렇게 될 때 문제와 환경과 사람에 관한 일이 이제 나에게 딱 이제 체험이 되어져요. Если так получится, тогда вы будете испытывать, что такое проблема, и также окружение и люди. 그래서 이제 예를 들면은 이제 제가 계속 기도하면서 제 마음에 이제 사람이 떠오른단 말이에요. И, например, я вот постоянно молясь, я вот вспоминаю о ком-то. 어느 날 우리 청년이 저한테 얘기를 하는 거예요. Однажды мне один парень говорит так. 아빠가 이번에 돌아가실 것 같다. Мне кажется, в этот раз отец уже скоро погибнет. 그런데 이거 좀 아무래도 그냥 가문 복음화를 위해서 아빠는 그냥 돌아가시고 그 죽음으로 가문 복음화가 되는가 보다. 이렇게 이제 얘기를 하더라고요. И он говорит, может быть, через его смерть будет у нас евангелизация нашей семьи. 준비를 하고 있다. 혹시 돌아가실 것도 대비를 하고 있다. И мы готовимся к тому, что он скоро умрет. 제 마음에 그 말이 딱 담겼어요. И эти слова меня задели. 그때가 안디옥 시간표 이제 시작한 지 얼마 안 될 때입니다. Это было перед тем, как уже, получается, началось у нас расписание антиохийской церкви. 그리고 계속 제 기도 속에 그분이 있었어요. И постоянно в молитве этот человек пребывал. 오늘 그분하고 이제 산에 갔습니다. 약속한 대로 제가. И с ним вместе, как мы обещали, мы пошли на гору. 그리고 계속 제가 이제 호흡을 공기가 얼마나 좋은지 또 뭐 이 산에 가는 게 얼마나 기분이 좋은지 계속해서 묵상하고 호흡하고 기도하고 이렇게 했어요. И воздух такой был очень хороший, и было очень хорошо на гору подниматься, и вот так размышляя, молясь, мы вот так делали дыхание, молитву. 딱 2시간 걸렸어요. 가는데 오는데 이렇게.
Где-то 2 часа заняло подняться и 그런 이제 спуститься. 집에 와서 이제 말씀 나누고 이제 식사를 하게 됐습니다. И мы спустились вниз, и мы покушали вместе. 식사하면서 자연스럽게 그 아들 다니는 직장 근처에 우리 편의점 하는 집사님 얘기가 나왔어요. И получается, с ним, покушая, там рядом, недалеко от его работы, там был киоск, и мы говорили как раз таки о хозяине, 와, который 그게 너무너무 중요하다 이렇게 이제 얘기를 했어요. там хозяин киоска. И мы говорили, это очень важное место. 그랬더니 편의점 하는 집사님 전화가 오더라고 바로 그 자리에서. И это вообще был диакон наш, получается. И она даже позвонила нам. 별거 아닌 얘기 같지만은 진짜로 그 식탁에서 식사하는 중에 그 사람 얘기하는 중에 몇 초 안 돼서 전화가 왔어. Вроде бы кажется, как будто это ничего особенного, но мы сидели там и думали о том месте, и думали о ней, и она, получается, чуть несколько секунд перезвонила. 그러면서 이제 그 집사님의 아들 취업할 좋은 데가 있는데 면접을 치르도록 하는 전화가 올 거다. 이 전화를 한 거예요. И она позвонила, сказала то, что вот сын, получается, ее скоро, получается, на работу ее возьмут, и, скорее всего, позвонят с этой работы. 근데 회사를 대충 이렇게 들어보니까는 꽤 괜찮을 것 같더라고요. И послушала я эту работу, компанию, которую он, получается, будет работать, и, в принципе, она нормально 1년 была. 전에도 거기 갈 가능성이 있었는데 그때는 마음이 없었대요. Год тому назад он также собирался туда на работу поступать, но вроде бы как-то не хотел. 근데 이제 꽤 괜찮은 회사 같기도 하고 또 그 아들도 이번엔 너무 자기 긴장된다고 준비해. 그래서 이제 좀 이따 전화한다고 그랬으니까 전화 받을 준비를 계속 전화 크게 해놓은 거예요. 막 요리하고 막 이러면서. И в этот раз он подумал, то, что лучше туда попасть, и прям он так надеялся, то, что ждал, получается, телефон, как они 그리고 позвонят. 저 전화가 왔어요. И позвонили оттуда. 그리고 금요일 날 면접을 보기로 했어요. И он, получается, в пятницу пойдет на совещание. 그건 뭐 일상적으로 뭐 일어날 수 있는 일이죠. Ну, это то, что может произойти в их жизни. 그쪽에 참 중요하구나 이 생각이 들었어요. И я подумала, там это место, это очень важное место. 다민족 복음화에 좀 문이 좀 열릴 것 같다 이런 이제 마음이 들었습니다. И я так подумала, то, что откроются двери ради евангелизации мультиэтнических стран. 제가 한 사람을 기도 가운데 마음에 하나님이 품게 하셨는데 그 아들 취업까지도 연결이 됐어요. Я ради одного человека молился, и так получилось, то, что его сын, ее сын, получается, также там будет 그리고 우리 работать. 교회에서는 가장 중점적으로 다민족 캠프를 놓고 지금 실제로 거기 가고 있는 그 현장입니다. И это, получается, реальное такое место, где мы молимся за компанию мультиэтнических стран. 거기에 의외로 그 완전 시골인데 우리 교인이 꽤 많이 있어요. 거기에 그죠? 직장도 그렇고요. И вроде бы кажется, это такое место, где так деревня, но там очень много, получается, также людей, которые из нашей церкви. 그리고 이제 여기 집사님하고는 제가 매주 이제 내가 이제 이번에 이제 해외 사역 끝나면은 산 타기로 했습니다. И с этим диаконом мы договорились, после того, как будет все эти миссионерские деятельности пройдут, 그래. мы будем постоянно еженедельно туда ходить. 제대로 치유 다락방을 하기로 오늘 결정을 했어요. По горам идти и делать служение исцеления. 그 사람 주변에 전도 대상자 완전 널려 있습니다. Возле него, получается, очень много таких людей, которые нуждаются в проповедовании. 어떻게 제가 치유 다락방 할 거냐? Как я буду делать горницу исцеления? 그냥 즐겁게 산 타고 내려와서 잠깐 한 5분 10분 정도 말씀 나눌 거예요. Просто весело, идя на гору, спускаясь на гору, и спустясь с горы, я буду передавать слово 5-10 минут. 저한테 자연스럽게 호흡 기도를 배우게 될 겁니다. И, естественно, они будут учиться, как молиться молитвой дыхания. 더군다나 오늘은 이 사람 평상시 하던 말이 95%가 없어졌어. И у него, получается, или у нее, получается, пропало 95% 전에 тех вещей, 100% 말을 했다면 오늘은 5%밖에 말을 안 해. которые раньше говорил. А сейчас только говорит только и 5%, наверное, из 100. 제가 기도했어요. Я помолился. 내가 말할 틈을 안 줘. И даже не дает, чтобы мне сказать что-то. 하나님 이분의 말을 좀 이렇게 멈출 수 있어야 그래야 말씀이 들어가든지 말든지 하지. 이것 좀 어떻게 좀 하나님 좀 이 말씀 이 말을 좀 못하게 하시든지 좀 이렇게 하셔야 된다고. И я помолился Богу, говорю, сделай так, чтобы у него уже рот, так скажем, закрылся, чтобы я мог что-то передавать ему, чтобы сказать твое слово. 굉장히 이상한 거예요. 말 많던 사람이 말이 없으니까는요. Ну, очень удивительно было. Это был такой человек, который очень много говорил, много болтал, но вдруг он начинает молчать. 그리고 자기가 지금 하던 거 5일 동안 끊었대. И то, что он делал, получается, в течение 5 дней, он его бросил. 그리고 약을 먹기 시작했어요. И он начал принимать, получается, лекарства. 굉장히 지금 성경대로 가고 있죠. Очень по-библейски идет. 약의 도움을 받아야 돼.
нужно получить помощь медицины, 의사의 도움을 받아야 돼요. нужно получить помощь врача. 그리고 운동도 적당히 해야 돼. И также нужно заниматься спортом. 그리고 계속해서 호흡하고 기도하는 거 해야 돼요. И также нужно молиться молитвой дыхания. 그리고 말씀이 그 속에 이제 들어가야 된단 말이에요. И слово должно войти в него. 그래서 이분이 약을 먹으니까는 이제 전체 약 기운 때문에 다운이 돼 갖고 이제 말을 안 하는 거예요. И так как он принимает лекарства, поэтому он начал меньше разговаривать, так 그래서 скажем. 내가 말하기 너무 좋은 거예요. 말 없으니까 И 이제. было очень удобно разговаривать с ним. 여러분 25시의 일을 잠깐 제가 소개를 한 거예요. Я сейчас вам немножко рассказал о делах 25 часов. 해외에서도 이런 일은 계속 일어납니다. И такие дела из-за границы тоже 우리 происходят постоянно. 너무나 충성된 제자가 해외에서 이제 사업을 하고 있어요. И очень предназначенный человек за границей, он делает 거기서 свой бизнес. 사기당하고 어려움을 당하게 된 거예요. И там были трудности у него. 마음에 담기죠. И, конечно, я помню о нем. 그리고 저번에 해외 갔을 때 이제 그 집에 이제 그 사업장에 갔어요. И прошлый раз, когда мы были за границей, мы туда же ходили на его работу. 그 남편은 되게 이제 이 말씀을 이제 불신하는 거예요. 왜냐면 이렇게 열심히 신앙생활했는데 이게 뭐냐 이게. Это была точнее женщина, а ее муж, получается, он постоянно находился в неверии. 그래서 이제 철수해야 되겠다. 사업도 다 사기당하고 이래갖고 뭐 되지도 않고 또 뭐 경쟁도 심해지고. И она так подумала, нужно, наверное, завязать это, получается, бизнес, так как тяжело с финансами и так далее. 잠깐 만나서 뭐 누가나 다 하는 메시지 그냥 잠깐 했어요. 한 10분 정도 메시지 했을 뿐이에요. Я слово просто передавала, только как многие могут передать в течение 10 минут. 지금 사업이 너무 잘 돼갖고 하여튼 고민이 될 정도로 잘 된대요. А сейчас, знаете, у него настолько бизнес возрастает, что он аж думает, что дальше делать. 그 나라의 선교사님도 24시간표가 된 거예요. И в той стране миссионер тоже у него наступило время 24 그래서 돌아오는 часов. 주일날 오후 예배 이분이 이제 선교 이제 이 상황을 좀 설명을 할 겁니다. И этот миссионер, получается, в это воскресенье после обеда также будет говорить форум. 여러분 우리 청년 하나를 제가 이제 내가 이 청년 마음에 품어야 되겠다. 그 마음이 들었어요. Я вам же сказала то, что вот этого одного парня, у меня вот его слова задели, коснулись меня. 그 형제 이 청년 형제가 지금 어떤 상황인지 그 형한테 내가 좀 아까 이제 들었어요. И через его брата также слышал, какое у него состояние сейчас. 그냥 기도만 해야 되겠다. И он подумал то, что просто нужно молиться. 도와줄 방법이 별로 이제 없는 거예요. Нет, получается, никакого способа, чтобы ему помочь. 여러분 25시의 일이 계속해서 일어납니다. Непременно будут дела 25 часов. 요게 일어나야 돼요. Непременно должно это начаться. 그러려면은 그냥 열심히 기도하고는 안 되는 거예요. Тогда нельзя просто усердно молиться. 여러분 그래서 이렇게 될 때 계속해서 25시의 일이 내가 기도하는 그 문제, 환경, 사람에게 나타납니다. И такие дела, знаете, будет происходить через проблемы, через окружение, через людей. 제가 어떤 회사의 대표를 놓고도 매일 기도합니다. Я также молюсь, получается, о директоре одной компании каждый день. 제가 조금이라도 육신적인 기도를 한다면은 그 기도가 소용이 없겠죠. Если я буду молиться молитвой плотской, тогда, конечно, нету толка от этой молитвы. 근데 제 마음에 하나님이 떠오르게 하는 문제, 환경, 사람을 놓고 기도하는 거는요 반드시 25시의 일이 일어날 것입니다. Но Бог мне напоминает через проблемы, через окружение, через людей этих, непременно произойдут дела 25 часов. 어떤 목적을 가지고 내 어떤 개인적인 생각이나 목적을 가지고 기도하면은요 그 기도는 하나님하고 잘 연결이 안 돼요. Если я буду молиться с моими мыслями, с моей целью, тогда это не будет ничего касаться с Богом. 여러분 이렇게 돼야 이 기도의 비밀이 있어야 이 사람은요 일심, 전심, 지속으로 갈 수 있어요. Должна быть такая молитва, чтобы постоянно находилась в одной сердце и в постоянстве, 이것이 생명의 특징입니다. в полном сердце. Это и есть также и особенность жизни. 그래서 우리가 호흡하는 거, 그 다음에 식사하는 거, 잠자는 거, 물 마시는 거. 이게 우리 생명의 대표적인 거죠. И особенность жизни это получается то, что мы дышим, то, что мы кушаем, то, что мы спим и также пьем воду. 이거는 예외가 없어요.
Вот это непременно будет. 생명이 있다면 이 네 가지는 끝까지 합니다. Если есть жизнь, тогда вот эти 4 дела непременно она 요 будет. 생명보다 더 중요한 생명이 있어요. А есть важнее, чем эта жизнь. 그게 복음이에요. Это есть благая 그게 весть. 하나님 나라입니다. Это есть Божье Царство. 그리스도예요. Это есть Христос. 이거는 육신의 생명 이거하고는 비교가 안 되는 어마어마한 거란 말이에요. Это удивительное и большое, которое не сравнится с плотской жизнью. 그렇다면은 당연히 일심전심지속으로 가게 돼 있어요. Тогда непременно должно получаться одно сердце, полное сердце и постоянство. 우리 주변에 옛날에 한때 신앙생활 굉장히 막 열심히 하고 막 완전히 막 열정적으로 하고 이랬던 사람들 지금 불신자로 돌아간 사람들 많이 생각나시죠? Вы же вспоминаете то, что среди нас были такие люди в окружении, которые очень усердно молились и сейчас впали в неверие. 심지어 우리 단체 내에서도요, 전 세계적으로 유명할 정도로 아주 믿음이 뛰어나게 보였던 사람들 지금 어디 있는지 흔적도 없이 사라진 사람들 굉장히 많아요. И даже в нашей деноминации мы знаем то, что такой оказался очень такой выдающийся человек, который постоянно молился в Боге, находился, а сейчас даже не знаем, где он даже находится. 제 친구 목사님들 가운데 산기도 하고 금식기도 하고 새벽기도 열심히 했던 걸로 유명한 사람들 내 친구 몇 명 있거든요. Среди моих друзей, которые они являются также и пастора, они очень молились усердно и также ходили на гору, молились, постились. 지금 이 사람들은 기도 그렇게 안 합니다. На раннюю молитву тоже ходили. Сейчас они так не молятся. 그리고 교회 절대로 안 됩니다. И церковь ни в коем случае не получается. 기본적인 생계도 안 돼요. И вообще даже не получается проживать. 가정도 많이 힘들어요. И ихняя семья находится очень в большом 그리고 трудности. 너무나 이제는 많이 늙어갖고 거의 은퇴했어요. И получается, они состарились, и почти они, получается, уже ничего не 왜 делают. 그렇게 한때 그렇게 열정적으로 소문날 정도로 열심히 했던 사람이 왜 지속이 안 되죠? Такие усердные люди, которые даже слухи такие были большие, почему у них не получается 저는 постоянство? 그게 생명이 아니었기 때문이다라고 그렇게 봅니다. Я смотрю на то, что это было не жизнь у них. 생명처럼 보였던 거지 생명은 아니에요. Просто казалось как жизнь, но это не было настоящей жизнью. 진짜 생명이라면은 지속이 안 될 수가 없어요. Если настоящая жизнь, тогда не получится не делать постоянства. 어떻게 우리가 물 마시는 일을 중단합니까? Как мы можем приостановить пить воду? 이건 때려 죽여도 하는 거지. Это непременно мы должны же 숨 пить. 쉬는 거 말할 것도 없지요. И, конечно, естественно, дышать мы должны. 여러분 그런데 우리가 밥 먹고 물 마시고 뭐 잠자고 숨 쉬는 게 힘듭니까 이게? А что, вот дышать или кушать, или пить воду, или спать, это что, тяжело? 지극히 정상적이면서 편안하게 할 수 있는 거죠. Это то, что естественно, и то, что вообще комфортно, 이거는 удобно. 감옥에 있는 사형수도 하는 거예요. Это то, что даже делают те люди, которые находятся в тюрьме. 천하의 악질도 이거 다 해. И даже самые плохие люди, они тоже делают это. 생명이니까는. Потому что это жизнь. 여러분 이런 식으로 기도를 이해를 하면은요, 기도가 어려운 게 아니에요. Если так понимать молитву, тогда молитва, она не тяжелая. 여러분 오늘 성경의 여호수아 이 사람이요, 시작과 끝이 같은 사람이에요. 이 사람 특징이. У Иисуса Навина особенность какая была? То, что начало и конец у него было одинаковое. 그래서 이 여호수아 성경 1장에 보면은요, 뭐라고 돼 있느냐? 1장에 이제 이 여호수아가 이제 모세가 죽으면서 부름 받잖아요. 하나님 앞에 이제. Иисус Навина, первый стих, там что говорится? Получается, погиб Иосиф, и, получается, призвал Господь Иисуса Навина. 그 땅으로 가라 그랬어요. Он говорит, иди в ту землю. 그다음에 내가 주었노니 그랬어요. И говорит то, что я тебе даровал. 그리고 내가 함께 할 것이다. И я прибуду вместе с тобою. 자, 오늘 이제 마지막 여호수아 24장입니다. И последняя, 24 глава. 여기에서 여호수아는 이 마지막 이제 고별 이제 죽기 전에 고별 설교를 한단 말이에요. Получается, первая это была первая глава, а сейчас 24 глава. Перед тем, как умереть, он говорит, 여기에서도 내용이 똑같다는 사실. и содержание тоже самое одинаковое. 여러분 사도행전 1장에도 보면은요, 그리스도와 하나님 나라잖아요. Деяние первой главы посмотреть, там говорится о Христе и Царстве Божьем. 사도행전 28장도 그리스도와 하나님의 나라입니다. И в Деянии 28 главе тоже говорится Христос и Царство 시작과 Божье. 끝이 같아. Начало и конец, оно одинаковое. 중간도 같아. И середина тоже 여기 одинаковая. 일심전심지속입니다. Это есть одно сердце, полное сердце и 요게 постоянство. 24예요. Это есть 24. 여러분 그렇게 되면은 25시의 일이 일어나요. Тогда непременно будет действие 25 часов. 그래서 여기에서 하나님 나라의 일이 일어난단 말이에요. И происходят тут дела Божьего Царства. 하나님 나라의 일이 생명이에요. Дела Божьего Царства — это есть жизнь. 하나님 나라의 일이 전도와 선교입니다. Дела Божьего Царства — это есть проповедование и миссионерство. 요것이 이제
하나님 영역이에요. И это есть Божья территория. 그러니까 인간의 수준을 이제 뛰어넘는 거죠. Это то, что превышает человеческий уровень. 이런 일이 이제 내가 이제 이 축복을 누리고 있으면은요, 내가 기도하는 여기에 나타나는 거예요. Если я буду наслаждаться этими благословениями, тогда это будет происходить в этих делах. 여기에 시공을 초월해서 나타나요. Это будет происходить, превышая время и пространство. 그래서 우리 기도를 잘해야 돼요. И поэтому мы должны хорошо молиться. 그냥 무턱대고 문제 사건 놓고 기도하는 게 아니에요. Не просто держась за какие-то события или проблему. 하나님이 기도할 거를 생각나게 하십니다. Бог делает так, чтобы вспоминать, Он дает нам вспоминание, о чем молиться. 그 정도로 여러분들이 기도 속으로 들어가 계셔야 돼. Настолько вы должны войти в молитву, чтобы Он нам напоминал. 우리가 예를 들어서 중보 기도를 사람을 위해서 중보 기도를 하잖아요. Например, мы же из-за кого-то вот все вместе молимся. 근데 이 숫자가 굉장히 한두 끝도 없잖아요. 사실은 하려고 그러면 뭐 얼마나 막 최소한 수십 명 되는데. Но очень много же людей, за кого мы можем молиться. 근데 이제 수십 명 기도를 하는 가운데 그 가운데 하나님께서 중점적으로 기도를 시키는 사람이 있어. Среди многих этих людей Бог тогда напоминает о особенном человеке, которому нужно молиться. 이 사람한테는 실질적으로 이제 25시에 일이 일어납니다. И этому человеку реально происходят дела 25 часов. 여러분 오늘 성경에 여호수아의 이제 마지막이에요. Сегодня в Библии можно увидеть последние слова 죽음을 Иисуса 앞두고. Навина перед смертью его. 이때 여호수아가 이제 메시지를 하는데 뭐라고 하느냐? 주위의 모든 원수들로부터 이제 쉬게 하셨다 그랬어요. Он говорится то, что он успокоил от всех врагов его. 왜 쉬게 했죠? Почему он успокоил? Game is over. 게임 끝난 거예요. Игра покончена. 게임 끝났으니까 쉬는 거지. Потому что игра покончена, поэтому успокоил. 사탄이 완전 꺾인 거예요. Сатана совершенно сокрушился. 그 말은 하나님 나라가 이루어진 거예요. Что это означает? Божье царство свершилось. 25시에 일이 일어난 거죠. Дела произошли 25 часов. 하나님이 얘기했잖아요. 내가 다 줬다. Бог же сам сказал, я тебе все даровал. 그래서 이제 가나안 정복 전쟁에서 다 이긴 거예요. А теперь в завоевании Ханаан, получается, они все 그 победили. 가장 중요한 원리가 함께 보호자의 비밀. И самый важный принцип, то, что Бог находится вместе с ними, тайна престола. 그래서 여호수아 23장 3절에도 보면은요. 뭐라고 돼 있냐면은 여호와는 너희를 위하여 싸우시는 이이다. Иисус Навин 23:3 говорится, что Господь Бог ваш сам сражался за вас. 내가 하는 게 아니죠. Не то, что я делаю. 여기 또 여호수아 23장 3절에 보니까는요. 하나님이 그들을 쫓아내사. И также Иисус Навин 23:5 говорится, прогоняет Бог сам их. 23장 5절과 9절에 하나님이 그렇게 했어요. Говорится, Бог прогонит. 자, 여호수아가 지금 하나님이 이렇게 하셨다라는 거를 지금 메시지하고 있는 거예요. Иисус Навин, он дает послание, то, что Бог сделал, Господь прогнал. 그래서 그 땅, 여기 있잖아요. 여호수아 1장에도 그 땅 가라 그랬는데 그 땅을 우리에게 주셨다. И в первой главе тоже говорилось ту землю, и тут также говорится та земля. 23장 5절에서도 그 땅을 말씀하신 대로 너희가 그 땅을 차지할 것이다. Иисус Навин 23:5, дабы вы получите в наследие землю 그러면서 их. 한 사람이 1000명, 1000명을 쫓을 것이다. И говорится, один из вас прогоняет 1000. 여호수아 23장 10절에 나와 있죠. Иисус Навин 23:10 자, говорится. 지금 이거 여호수아가 마지막이 이 처음하고 이제 너무 똑같죠. И у Иисуса Навина, как и в начале, и в конце одинаково. 그래서 이제 경고를 합니다. И предупреждает он. 왜 경고를 하느냐? Почему он предупреждает? 아직도 오직이 안 돼 있는 거. 그렇게 어마어마한 일을 이제 봤으면서도 Несмотря на то, что они видели такие удивительные дела, до сих пор не получается у них только. 그래서 좀 스스로 조심해라. И поэтому говорит, сами будьте осторожны. 여호수아 23장 11절. То знайте, Иисус Навин 23:13. 그 옆에 영어 성경으로 이제 돼 있잖아요. В английском также 그래서 говорится. so be careful 그랬는데 be very careful 그랬어요. Там говорится, 아주 будь 조심해라. очень осторожен в английском переводе. 그리고 확실히 좀 알아라. И также говорится, точно знай. 이 말은 지금 어설프게 알고 있단 말이에요. Что это означает? Не точно знают. 그리스도 확실하게 알고 확실하게 끝내버려야 되는데 Нужно точно знать Христа и покончить 그래서 Христом. 이게 만약에 안 되면은
안 되면은이라는 이게 이제 여기 그 우리 저 교재는 없지만 여기 22절에 나와 있어요. 여호수아 23장 22절에 요게 안 되면은 내가 저들을 쫓아내지 않을 거다. И с устами 23-22 говорится, если это не получится, тогда я прогоню их. 그러면 여기 12절이죠. 여호수아 23장 12절 한번 보세요. Посмотрите, Иисус с нами, 23 глава, 12 стих. 너희가 만일 돌아서서 너희 중에 남아 있는 이 민족들 이제 가나안 족속들이죠. 이 가나안 족속들과 가까이하여 더불어 혼인하고 서로 왕래하고 이 섞이는 거잖아요. Если же вы отвратитесь и пристанете к отставшимся из народа всех, которые остались между вами. 창세기 6장에 하나님의 아들들이 사람의 딸들을 보고 그 아름다움을 보고 결혼한 거하고 똑같은 원리잖아요. Вступите в родство с ними, это то же самое, то, что получается, как боги, получается, сыны богов, они женились на дочерей земных. 이거는 아주 굉장히 중요한 원리죠. Это очень важный принцип. 오직이 안 되면은 하나님과의 소통에 실패한다. Если не получится только, тогда взаимоотношения, понимание с Богом 오직이 아니면은 하나님은 일하지 않는다. придет поражение. Если только не будет, тогда Бог не будет работать. 우리에게 있는 흑암을 하나님이 쫓아버릴 수가 없다. Бог не может сокрушить ту тьму, которая есть в нас. 오히려 우리에게 그런 것들이 쫓아내지 않으니까 올무와 덫과 채찍과 가시가 될 것이다. Наоборот, если это будет в нас, тогда это будет для вас петлей, сетью, бичом и терном. 여러분, 나에게 그리스도 말고 정말 결단하지 않으면요, 요거 체험 이거 우리 봤잖아요. 올무, 덫, 채찍, 가시가 되는 거예요, 그게요. Если у нас не будет покончено все Христом, мы же уже много раз видели с вами, как будет это то, что сетью, бичом и так далее. 근데 이런 것들이 그냥 보면은 이제 세상적으로 보면은 요게 나한테 도움이 될 거라고 생각하거든. И ловушка и так далее. Вроде бы, если посмотреть с точки зрения мирской, вроде бы кажется, как будто это будет для меня помощью. 근데 이제 이게 영안이 안 열리면 이게 안 보인다면 아름답게 보이지. Но если духовные глаза не откроются, конечно, это будет выглядеть очень красиво. 절대 도움이 안 돼요. Но это нет, не будет в пользу. 그래서 우리들 자신이 오직과 nothing 이 속으로 들어가야 돼요. И поэтому мы с вами должны войти в только и в nothing, что означает ничто. 하나님의 말씀은 정확하다. Божье слово, оно точное. 실수가 없다. Нет ошибок. 하나도 틀리지 않는다. Не ошибается ни в чем. 여호수아 23장 14절에서 얘기하잖아요. Говорится же Иисус с нами 23:14. 하나도 틀리지 않는다. Ни одно слово не осталось неисполнившим. 하나도 어김없이 다 이렇게 이루어진다. Все свершается. 여러분, 그래서 결단을 지금 촉구하는 이 메시지예요. И поэтому вот это послание, которое нужно сделать решение в этом. 나는 그리스도와 십자가에 못 박힌 거, 예수 그리스도와 십자가에 못 박힌 거 외에는 아무것도 알지 아니하기로 결단했다. Я решился, чтобы я только знал о Христе, который на кресте все разрешил. 여러분, 이 결단 똑같잖아요, 지금요. Вот это одинаковое такое решение. 나는 작정했다. Я решился. 오직에 대해서 결단하고 작정했다는 거잖아요. Я решился и сделал решение в только. 그래서 지금 그러므로 이제는 이렇게 얘기하고 있어요. И говорится, итак, 이제 24장 넘어와서 14절에 그러므로 이제는 여호와 경외하는데 그를 섬기라. 여호와만 섬기라. в 14 стихе говорится, итак, а теперь служите Господу Ему. 그러니까 여호와를 섬기라. 이제 영어 성경에도 이제 이렇게 돼 있지만은 우리말 성경에는 여호와만 그만 섬겨라 이렇게 돼 있어요. Говорится в английской Библии служите Ему, а в корейской Библии говорится только Ему служите. 오늘 결단해라. Сегодня сделай решение. 오늘 선택해라. Сегодня прими решение. 지금 마지막 고별 설교의 여호수아는요. 봐라, 지금 하나님이 한 번도 우리를 떠나지 아니하였다. И даже в последние дни Иисуса Навина, он говорит, смотрите, Он никогда нас не покидал, нас 그 Бог. 우리에게 주신 언약 약속의 말씀이 하나도 남김없이 다 성취되지 않았느냐. И Слово Божье Завета, оно всегда совершалось. 근데 왜 아직도 여기저기 왔다 갔다 하냐. Но почему вы до сих пор колебаетесь туда-сюда? 그러면서 오직 우리가 잘 아는 나와 내 집은 여호와만 섬길 것이다. И поэтому говорится, я и дом мой будем служить Господу. 21절에 이제 이스라엘 백성들이 이제 여호수아에게
우리가 진짜 여호와를 섬기겠습니다 이렇게 얘기를 했어요. И в 21 стихе народ сказал ему то, что мы будем служить Господу только. 그러니까 맞바로 23절에 그렇다면은 이방신들 치워버려라. И потом в 23 стихе говорится, тогда уберите всех. 왜 여전히 이렇게 돼 있냐? Почему вы до сих пор в таком состоянии? 그리고 너희들이 오직에 대해서 증인돼야 된다. И вы должны быть свидетелями в только. 여러분 우리 안디옥 시간표에 있는 사람들은요 오직의 증인이 되셔야 돼요. Люди, которые находятся в расписании антиохийском, вы должны быть свидетели только. 오직이 됐을 때만 모든 게 온다는 사실. Когда только будет получаться, тогда все остальное приложится к вам. 오직이 안 되면은요 사탄이 꺾이질 않는다는 사실. Если только не будет получаться, тогда сатана не будет сокрушаться. 오직이 안 되면은 하나님하고 소통이 불편해. Если не будет только, тогда будет неудобство в отношении с Богом. 보호자하고 연결이 안 된단 말이에요. Что это означает? Нету отношения с престолом. 생명선에 문제가 생기는 거예요. Тогда будет проблема в отношении жизни. 그러면 안 되잖아요. Так же нельзя. 그러면 다른 거 아무리 몸부림쳐도 안 되는 거예요. Тогда как бы вы другой ни старались, не 오히려 получится. 내가 오직이 안 되게 한 내 것들이 여기 보세요. 올무와 채찍과 가시 덧 이렇게 된다고 그랬잖아요. Вот наоборот же говорится, когда не получается только, тогда у вас будет вот эта сеть, да, или там всякие ловушки и так 이제 이 далее. 여호수아가 이제 110세에 이제 죽게 되는데 죽기 직전에 어떤 설교를 하겠습니까? И Иисус Навин в 110 лет, получается, он умирает. И что он говорит, какие слова говорит последние? 여러분들은 죽음을 딱 앞에 둔다고 했을 때 마지막으로 내가 가장 사랑하는 자녀들에게 어떤 메시지를 하고 싶습니까? Вот перед смертью, когда вы будете находиться, что вы своим любимым сыновьям и дочерям хотите сказать? 저 같으면은 두 가지 할 거예요. Мне кажется, я бы сделала две вещи. 예수는 그리스도다. Иисус есть Христос. 24가 모든 것이다. 24 есть все. 그래서 777 다 끝나는 거다. И поэтому 777 этим покончено. 저는 이거 얘기할 것 같아요. Мне кажется, я буду говорить об этом. 여호수아가 지금 이제 그 얘기하는 거거든요. И Иисус Навин говорит так. 그래서 그 날에 이제 제대로 이제 이 이스라엘 백성들로부터 이제 확답을 받은 거예요, 이제. И получается, он получил такой ответ от израильтян. 우리가 하나님만 섬기겠다. Мы будем служить только Богу. 그때 여호수아가 뭐라고 그러는지 아세요? А знаете, что Иисус Навин 웃기지 ответил? 마라. 아무리 그래봤자 하나님 너네들 대적 쫓아내지 않을 거다. Не смешите меня, как бы вы так ни говорили, Господь не будет убирать ваших врагов. 너네들 아직도 우상이 있는데 왜 그런 거짓말하냐? У вас же до сих пор же есть идолы. Почему вы обманываете? 우상과 하나님 어떻게 같이 섬기냐? Как вы можете служить идолу и также Богу 오직이 одновременно? 안 된 거 하나님이 모를 것 같으냐? Вы что, думаете, Бог не знает, что у вас не получается только? 예, 이스라엘 백성들이 충격받은 거예요. И израильтяне они получили 그래서 이제 шок. 오직을 이제 결단합니다. И они решаются делать только. 그날에 여호수아가 언약을 딱 맺어요. 이스라엘 백성들하고 И в 25절에. тот момент, получается, в 25 стихе, заключил Иисус с народом завет в 그러면서 тот день. 이제 여호수아가 사는 날 동안에 있었던 이 장로들 31절에 보면은요. И в 31 стихе старейшины, пресвитеры, с которым он был. 여호수아 이제 함께 있었던 그 생존한 여호수아 죽고 이제 여전히 살아 있는 장로들 말하는 거죠. Тут говорится о старейшины, которые потом после смерти Иисуса Навина, которые жили. 그 다음에 이스라엘을 위해서 하나님이 하신 일을 본 사람들. И те, которые видели, получается, израильтяне, дела Божьи дела. 이 사람들이 사는 날 동안 여호와를 섬겼더라 그랬어요. И пока они жили, получается, говорится то, что они служили 이 Господу. 사람들이 증인들이죠. Они же являются и свидетели. 여호수아와 장로와 렘넌트들입니다. Это есть Иисус Навин, старейшины и ремнант. 이렇게 해서 이제 사사기로 넘어가요. Итак, потом идет книга Судей. 근데 사사기에서도 사사기 2장 7절 8절에 보니까는요. 똑같은 얘기를 합니다. И даже посмотреть книги Судей 2, 7, 8, также точно говорится. 그래서 사사기 2장 7절 8절에도 보면은 여호수아가 사는 날 동안 그 뒤에 생존한 장로들 또 하나님이 하신 큰 일을 본 자들이 여호와 사는 날 동안 여호와를 섬겼다. 똑같이 이제 이렇게 얘기합니다. Тут также говорится, тогда народ служили Господу во все дни Иисуса, во все дни старейшины Иисуса, и которые видели все великие дела Господа. 근데 사사기에 곧 이어서 나오는 게 뭐냐면은 그 후의 사람들. А потом можно увидеть люди после. 요 사람들을 통해서 이제는 이 이스라엘 행한 일을 알지도 못하고 또 이
이 사람들 때문에 이스라엘이 이제 어려움 당하는 것을 사사기는 이제 계속 얘기합니다. Там, получается, в книге Судей говорится, через этих людей, какие были еще трудности, 끊긴 거죠. что означает «прорвалось». 자, 오늘 우리가 여호수아에 대해서 이제 살펴봤어요. Мы сегодня с вами рассмотрели о Иисусе Навине. 지금 우리가 이 토요 핵심이다 아니면 주일 강단이다 받는 말씀하고 원리가 너무나 똑같습니다. Принцип один и тот же, то, что мы получаем с вами слово с кафедры воскресенья и также с субботу. 이 세상 살아가는 동안에 우리가 오직 하는 것은요 생명밖에 없어요. Пока мы с вами живем в этом мире, нам только достаточно делать только. 누구를 사랑하는 거 오직 안 돼요. Кого-то любить, простите, не получается только. 내가 좋아하는 운동하는 거 오직이 안 돼요. Тот любимый спорт, который я занимаюсь, только не получится. 그죠? 우리 인간이 오직 할 수 있는 게 뭐가 있겠어요? Как вы думаете, что мы можем, вот люди, сделать только? 오직 할 수 있는 건 생명밖에 없잖아요. Это только жизнь. 여러분 오늘 여호수아 이 말씀을 통해서 다시 한번 오직이라고 하는 이 단어를 좀 묵상을 하시기를 바랍니다. Через сегодняшнее слово Иисус Навин я желаю, чтобы вы еще раз могли поразмышлять о только. 그러면 당연히 기도 24 말고는 할 게 없어요. Тогда естественно выявится то, что вам нужно делать только 24. 오늘 이 말씀 여러분들에게 성취될 언약이 되시기를 바랍니다. Я желаю, что сегодняшнее слово, оно у вас свершилось в вашей жизни как 우리 завет. 말씀 붙잡고 합심으로 기도하시겠습니다. Давайте, ухватившись за слово, все вместе помолимся. 여호수아는 시작과 끝이 같은 사람이었어요. Иисус Навин был таким человеком, который начало и конец было одинаковое. 사도행전도 시작과 끝이 같습니다. И деяние тоже, начало, конец одно и то же. 중요한 거는 시작했던 그 사람들이 끝까지 가지 않고 중간에 유랑민되는 사람들이 많다는 사실. Но важный факт, то, что были такие люди, которые не могли донести это все до конца и прервали все это посередине. 바울이 그리스도를 만난 그 시작부터 죽을 때까지 변하지 않습니다. Павел с того времени, когда он встретился с Христом, до конца он не менялся. 우리 말씀 붙잡고 다 같이 통성으로 기도하시겠습니다. Ухватившись за слово, давайте все вместе помолимся громко.